Грязная зона около входной двери. Это такое понятие, которое абсолютно любой истолкует одинаково. Это зона, в которой грязно. А вот отделять грязную зону от другой части квартиры – это такое понятие, где каждый кто во что гораст. Например, вот здесь дизайнер решил, что если я здесь покрашу плиточкой другого цвета, а вот сюда зафигачу здоровенное зеркало, то грязь испугается и в оставшуюся часть квартиры, наверное, не пойдет. Пойдет, дорогой друг, еще как пойдет, поэтому грязную зону нужно прям брать вот так вот и персонально отделять. И мы в своих проектах ее именно отделяем, делаем проем, чтобы заказчик, если что, вот это напольное покрытие в случае его повреждения мог даже поменять и не перекладывать вот это вот все. Именно поэтому любой ремонт нужно начинать с чего? С Земс-проекта. Земс.про, ремонт по всем правилам, а не вот это вот все. До свидания.